Сухаруков Станислав, я тренер клуба Грейси Бара Харьков. <плэкзон> чемпион Украины по бразильскому джиу-джитсу, -джи -джи. чемпион Украины по греплингу, фиолетовый пояс по бразильскому джиу-джитсу -джи от мастера Макса Карваля. клуб образовался в 2008 году. Приехал черный пояс из Бразилии, Макс Карвалю, и мы официально начали проводить как бразильское в Украине. У нас тренируются от детей и от 20 до 35. Сама программа тренировок у нас построена таким образом, что сначала мы делаем упор на физическую подготовку, на выносливость, затем у нас идет, идут перемещения, по земле, то есть так как бориска дружит, это борьба на земле, борьба в партере. затем у нас идут перемещение, кувырочки, страховка и так далее, а потом мы уже начинаем отрабатывать технику и бороться. пришла сюда чисто случайно, прочитала в интернете статью, давно хотела заниматься борьбой, увидела новый вид борьбы, захотелось прийти, пришла, очень понравилось, занимаюсь уже полтора года. у мужчины больше сил, чем у женщины, и где-то, возможно, он может податься, где-то не доделать удушающий, либо болевой, ну, так, с девушками, конечно, девушка против девушки, тут уже борьба жесткая идет. В джиу-джитсе просто есть несколько разделов. Вот борьба в кимоно, борьба без кимоно, грэплинг, э -э ММА, смешанные боевые искусства. И вот четвертый раздел это раздел именно самообороны, то есть, ну, как вести себя на улице, как отбиться от хулиганов. Ну, я занимался многими единоборствами, я занимался греко-римской борьбой, занимался микс-файтом немного и потом постепенно пришел в бразильское джиу-джитсу. Бразильское джиу-джитсу – это тот спорт, которым можно заниматься вне зависимости от возраста и можно заниматься до глубокой, можно сказать, старости. Техника бразильского джиу-джитсу рассчитана на то, чтобы более слабый и более легкий по весу спортсмен выигрывал более сильного физически и более тяжелого.